Вот так выглядит этот радиальный вентилятор. Заказал его на Алиэкспрессе за 5 евро. Кстати, там можно было заказать готовый корпус вместе с вентилятором для Инстинкта. Но он уже стоил 20 евро. Решил 15 евро сэкономить. Вот. Заклеил я, к сожалению, черной изолентой. Синяя у меня закончилась. Не знаю, будет работать, нет. Ну, посмотрим.